Киевский скутер-клуб, Стрим, Приехали. Вообще сегодня была покатуха просто Деда Мороза, может, вы слышали, там слотка была большая. А мы на Майдан приезжаем уже второй раз. То есть поддержать людей, как бы создать веселую обстановку. Вот так вот. Первый раз мы приезжали недели две или три назад. Не помню точно. Что это? Ну, как это есть как спорт, но у нас в стране еще не признан. Спорт называется стантрайдер, но у нас в стране еще не признан как спорт. Есть только одна там академия, и то она там неофициальная, по-моему. Соревнования проводятся раз в год, Mall Stand Fest на столичном, в сентябре. Ну, чтобы просто элементарно ехать на заднем колесе, достаточно месяцев двух, подготовленный хорошо скутер, обязательно экипировочка и вперед. Ну, вот лично мое мнение, это менее травматично, чем гонки на мотоциклах даже. Да. Ну, потому что этот спорт, ну, как я считаю, в гонках есть ты, есть твой противник, который может тебе что-то сделать, там, и скорость. А тут есть ты, есть, ну, есть скутер, мотоцикл, есть асфальт, площадка. И ты такая, ну, только в себе уверен, и все. Если сам не ошибешься, то ничего не случится. То есть, а, ну, чтоб серьезных травм таких у ребят не было. Не знаю, ни у кого тут нет. Фу-фу-фу, вот конечно, чтобы не залазить, но травм не было ни у кого серьезных. То есть мы царапины, ссадины там такое, да.